кашель и простуда не дают вам спокойствия. Приготовьте этот натуральный антибиотик без вреда для организма. Выньте середину из луковицы, добавьте в нее мелко нарезанный лук, пару зубчиков чеснока и кусочек имбиря. Залейте медом и перемешайте. Воткните 5 бутончиков гвоздики. Оставьте на 12 часов и затем содержимое луковицы процедите. Принимайте по 1 столовой ложке 3 раза в день. Этот сироп не только избавит от кашля, но и укрепит ваш иммунитет. В моем телеграм-канале еще больше полезных советов для здоровья.